Да я вам объясню, я знаю, что говорю. Я... А вы видели, как они растут? Да я вам говорю, что да люди все здесь есть исследования, отводки. А всю жизнь пиво и а если человека сделать, по моему этих кодирований, он, он сам бросит то... вещи. Это варварский подход в вашем исходе. Везде же вы запомните. Я там, где работаю, там, там и нет, понимаете? И мне имеет полное право, как мы закладываем этот вот цветок, а вы его собираете. По закону вам не имеет права вообще ничего дать из этого. Кто вам сказал? Кто сказал? А почему мы лес берем, дрова берем? Все мы оттуда берем. Вот именно, что денег нет, люди дают цветами для зарплаты я просто не успел взять эту справку. Нет, так это не было. У, у, у меня свои, дела. Вам не у, дела не у вас продают? Да. Продают. А кто продает? Милиция, значит, забрали. Ну, не милиция, кто такие. Продают те, которых разрешили. Они сунули кому-то и продают. Я знаю всю эту песню, ради бога. Тут бог. законная работа. Все это знать. Сумки да, да, тут постоят, можно да, делать? Не я не знаю, я вам не дам, я не знаю, что это. Пока я его не дам.

Проводникам отдают, проводникам отдают, они Я заработал, не Я не Это же не платье. Уничтожать ее уничтожают. Нет, я домой забираю. Все, заведай штраф. Ну все, значит, ради А Я где где нет, да, не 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 задерживайте милицию. Какую? А не милиция. Это, а не это. Не да. Есть, да, Есть процедура. Да. понимаете? Какая процедура? Ты Юрий Мирогой, москва Почему А не Потому что там, и они у нас собрали, и туда отправляют. Это буквально было у нас А сколько там Москве не стоит? Ну, я не знаю. Ну, я, там, ну, там, там, там не для не для а, я, людей. Понимаете? Я, вы я, там сами. Я, вы мы их ну, не что? Мы их да, продаем. Я сказал, а почему через раз? А как? Мы не трешки сейчас садимся на канал. Мне там помогает рука, я не знаю. Довольно агрессивно. Я, Довольно я ну, не знаю, то есть он требует при нем уничтожить. Мы его уничтожим при нем. При нем уничтожим. Дело в том, что, ребята, вы сейчас идите на Москву. Я хочу их уничтожить. Было такое. Два года назад я с подругой везла. Да хватит тебе. Я с подругой везла. У нас собрали, Все вытрусили. До одного. Ага, там, О, пошли, там, пошли уже на на там Сейчас, сейчас, я вам заберу. Заплатите мне 40 гривен. Мы заплатили 40 гривен. приходим, уже нету ни одного. Промогу. Они тут же эти милиционеры отправили на Москву. Все, гражданочка, напишите Понимаете? нам, что вы уничтожили собственноручно. Все. Мужчина Ну давай, ну давайте, показывайте, зажигая с Украины по поводу самшита. Иначе никакого протокола, вот это голословное. Вот эта трава, вы не знаете, доказывать, что не знаю, в суде это доказывает. Вот это вот охраняется в территории. Ашу на вашу вежливость, нет. Но. А если, а если я сейчас вот это у меня завянет, да кто мне будет выплачивать? Если я сейчас